Давайте наберем под этим видео 6 лайков для новой страшилки. Ставь лайк, если хочешь новую страшилку. Эта история случилась со мной давным-давно, буквально где-то 2 года назад. Я ходил, как обычный мальчик, в школу, в 3 класс. Учился я очень плохо. Было мне тяжело, потому что у нас была очень сложная программа. До школы мне надо было идти от дома 3 километра. И назад 3 километра. Это было очень мучительно, если вы не знали. В общем, от этого всего мне показалось, что я начал сходить с ума. Оказалось, что все это было не так. Я постоянно, когда ложился спать, мне снился один и тот же сон. Будто бы я нахожусь в каком-то лесу зимой, слышу какую-то колокольню. Первый раз я пошел по лесу и упал в реку. Я проснулся. На второй день мне интересно стало, что это за колокольня, и я на нее пошел. Я увидел, что колокол звонит, но никого нет. Как только я зашел туда, там я увидел нечто. Какое-то существо стояло в плаще, в капюшоне и с черепом козла. Это существо сразу же на меня набросилось. Я от страха упал и не смог бежать. Оно меня поймало, и я проснулся. И на 3-й день, чтобы спастись от своих страхов, я опять пришел туда. И когда оно на меня вновь напало, я сказал ему: «Ты всего лишь сон, отстань от меня, я тебя не боюсь». И после этого я никогда не смог проснуться. И до этого я просто спал. Врачи сказали, что он просто спит и не может проснуться. Мне делали и уколы, все возможное, но я не просыпался. Мне снился этот сон, будто бы я нахожусь в лесу, кругом гигантский забор, и оно стоит. Я сначала оторвал ветку острую и вторую, чтобы защититься от него. Как только оно на меня напало, одну ветку я воткнул ему в глаз, а другой отбил череп. Я сразу же проснулся. После этого я опять выключился, уснул. И оно уже мне снилось без черепа, просто капюшон, и ничего не было. Я сказал: «Эй ты, палатка ходячая, отстань от меня». И все. И на этом закончилась моя история. У меня остановилось сердце. И если вы спрашиваете, как я тогда делаю истории, оно меня заставляет делать эти видео, все эти истории страшные. И тот, кто посмотрел это видео, попадет в ту же историю, и с ним приключится тоже. Если не хочешь попасть в эту историю, прямо сейчас ставь лайк. Если тебе прям очень хочется туда попасть, ставь дизлайк. И помните, что я теперь постоянно нахожусь там, у него. Я постоянно вижу него, и он заставляет меня делать страшные истории. А лайки — это его еда. И он на сегодня, он очень голоден. Так что ставь лайк, если не хочешь попасть туда.